Всю нашу планету окутывает атмосфера, проще говоря, воздух, которым мы все дышим. Он находится в постоянном движении, и благодаря этому движению возникают различные атмосферные явления, некоторые из которых таят в себе разрушительную силу. Иногда случается, что легкий ветерок перерастает в мощные порывы ветра, которые могут натворить много дел. Иногда это длится какие-то секунды или минуты, но и этого времени хватает. И этот небольшой грузовичок еле устоял. Ветер практически опрокинул его. В какой-то момент машина даже ехала на двух колесах, но водитель смог выровнять автомобиль. Здесь мощные порывы ветра опрокинули на бок целую фуру. В одном из парков Колорадо, США, сильный ветер поднял в воздух кабинку биотуалета, которая взлетела высоко в воздух, разбрызгивая вокруг свое содержимое. На этих кадрах запечатлен сильнейший ветер и человек, который пытается с ним бороться. Порывы буквально сбивают парня с ног, но он упорно продолжает свою борьбу. Во время праздника в городке Александрия, что в Белоруссии, неожиданно налетел сильный ветер, который сорвал с земли и поднял в воздух надувные батуты. Хорошо, что в этот раз никто серьезно не пострадал. Иногда ветер поднимает с земли облако песка и пыли. Так возникают пылевые бури. Это очень неприятное явление. Вместе с ветром в воздухе летают мелкие частицы пыли и песка, которые забиваются во все щели и проникают повсюду. А если поднимается сильный ветер зимой, то наступает снежная буря. Во время таких бурь порывы ветра достигают больших значений. Видимость на дорогах падает. Снег покрывает все вокруг, образуя огромные сугробы. В жаркий летний день иногда происходит так, что горячий воздух начинает резко подниматься вверх и закручиваться. Образуется вращающийся столб пыли. Это пылевой или песчаный вихрь. Пылевые вихри бывают разного размера. Например, этот совсем небольшой, в него даже пытается вбежать человек. Этот, возникший на территории какой-то лесопилки, тоже был небольшого размера, всего пару десятков сантиметров в диаметре. Видно, как быстро вращается воздух, увлекая пыль высоко в небо. Ну а этот вихрь имеет просто огромные размеры. Он больше похож на торнадо. Но если присмотреться, то видно, что скорость ветра в нем небольшая. Ее хватает только чтобы поднять в воздух пыль и легкие предметы. Вот этот вихрь проходит через какие-то постройки, нисколько им не навредив. Здесь засняли, как неожиданно появившийся вихрь прошел сквозь припаркованные машины. И, как и ожидалось, он не причинил им повреждений. Этот вихрь прошел через огороды людей. Из-за этого он приобрел почти черный цвет и выглядел очень впечатляюще. Этот вихрь засняли в США. На этот раз он был красно-оранжевого оттенка, из-за почвы, которая была таким цветом в этом регионе. Вихрь был довольно мощный, он поднял рыжую пыль высоко в небо, а через минуту он уже исчез. Но кое-какие разрушения такие вихри принести все же могут. Например, тут вихрь разметал торговую палатку.
Повсюду летали картонные коробки и ящики. Да, не повезло хозяину этой палатки. В отличие от пылевых вихрей, торнадо – это грозное и мощное природное явление. Они чем-то похожи. Оба явления имеют воронку, которая поднимается от земли к небу. Но у торнадо воронка всегда связана с грозовым облаком, тогда как обычные вихри чаще всего возникают в безоблачную погоду. Сила торнадо колоссальна. Скорость ветра в воронке такая, что запросто разрушает дома, вырывает с корнями деревья и переворачивает машины. 7 мая 2016 года в штате Колорадо охотники за торнадо сняли на видео зарождение мощного смерча. Через несколько минут воронка набрала силу, в несколько раз увеличилась в размерах и превратилась в разрушительный торнадо. А на этих кадрах, сделанных в штате Миссисипи, можно увидеть, как выглядит торнадо изнутри. При приближении смерча человек с камерой спрятался в каком-то здании и продолжил съемку. Через несколько секунд торнадо обрушивается с ужасной силой. В воздух полетели сорванные ветки и другой мусор. Деревья не выдерживают силы ветра и ломаются, а крышу у дома напротив просто срывает напрочь. 8 июля 2020 года по фермам в Миннесоте прошелся торнадо, которого запечатлели на камеру. И это самое начало – зарождение воронки на земле. Видно, как ветер резко усиливается, срывая большие ветки с деревьев, а потом он переместился на постройки, сильно их повредив. Так смерч выглядел несколько минут спустя. Он практически стоял на месте, вырывая из земли урожай и поднимая в воздух. А здесь можно видеть, какой силы ветер внутри воронки. Воздух бешено вращается и поднимается вверх, сметая все на своем пути и оставляя голую землю. В этот же день охотниками за торнадо был пойман и записан на видео другой мощный ураган. Сначала это была небольшая воронка, которая то опускалась из облака, то поднималась обратно. Но потом торнадо набрал силу и прошелся по фермам и домам людей, сильно их повредив. Еще через 10 минут этот смерч выглядел уже так. В общей сложности этот торнадо прожил около 20 минут, потом потерял силу и исчез на глазах. «5 августа 2020 года в Италии засняли удивительные события. Водяной смерч вышел на поверхность. Обычные смерчи на воде очень редко добираются до берега, а если и добираются, то сразу теряют силу и исчезают. Но здесь торнадо перешел на набережную и превратился в настоящий ураган, срывая деревья и переворачивая машины. Он тоже довольно быстро потерял силу, но успел наделать дел. Самые мощные и разрушительные явления, связанные с ветром, это, конечно же, тропический ураган или тропический циклон. Такой циклон возникает при поднятии теплого влажного воздуха вверх, в то время как более сухой воздух опускается вниз. Чаще всего тропические циклоны рождаются над океаном, где набирают силу и с большой долей вероятности могут обрушиться на сушу. 30 августа 2017 года недалеко от Африки сформировался ураган, который получил имя Ирма. Через некоторое время ураган обрушился на Багамские и Виргинские острова и на западное побережье США, принося катастрофические разрушения. Скорость ветра достигала 360 км в час, что сделало Ирму сильнейшим тропическим циклоном за последнее время. Жертвами урагана стали 134 человека. Материальный ущерб оценивается более чем в 60 миллиардов долларов США. В сентябре 2016 года родился мощный ураган, которого назвали Мэтью. Набравшись силы, он прошелся через наветренные острова и направился к Ямайке, Кубе и Гаити, и через Багамские острова двинулся на побережье Соединенных Штатов. Как и Ирме, урагану Мэтью присвоили наивысшую степень опасности. Ураган Мэтью унес жизни более 500 человек.
Вот еще кадры нескольких ураганов, которые обрушивались на разные страны в разное время.